Два лучших результата сезона в стране были показаны на Кубке губернатора Волгоградской области по легкой атлетике в прошедшую субботу. Помимо достижения вице-чемпионки Олимпийских игр Антонины Кривошапки на коронной дистанции 400 метров 51,7 секунды, зрители Волгоградского манежа стали свидетелями еще одного гроссмейстерского результата. Под занавес соревнований чемпионка мира Хабаровчанка Екатерина Конева прыгнула тройным на 14 метров 26 сантиметров. Для ученицы тренера Александра Цыплакова это был первый старт в данной дисциплине в новом году. Году. До этого 27-летняя спортсменка экспериментировала в классической длине. Ее активный прыжок на 6 метров 70 сантиметров. Результат был показан на кубке губернатора Краснодарского края. Я не скажу, что я прям довольна, мне казалось, что я лечу дальше. Вот, ну, можно сказать, это первый, наверное, старт в тройном прыжке. Как бы начало положено, я думаю, что... Первый раз тем более это новое покрытие, как бы мы выступаем. Вот, но я надеюсь, что в ЦСКА пройдет русская зима, чемпионат России. Это уже родное, родное покрытие. Я думаю, что там все сложится наиболее лучше, нежели чем сейчас. Волгоградские спартаковки не сумели преодолеть первый барьер на пути к финалу Утерпольной Евролиги и Кубка Лен трофия Во втором квалификационном раунде команда Алексея Панфили попала в группу Б, где не смогла разбить дружный хозяйский тандем в лице венгерских ВВСЕ и Сенташе. Ключевой для россиянок стала встреча первого тура с Сентоше, которая завершилась нищу 12-12. Далее венгерские коллективы разыграли грамотную партию по нейтрализации конкурентов, а точнее конкурента. Заведомый аутсайдер квартета Белградская Цервена Звезда в распределении пропусков следующей в Евролиге участие не принимало. Таким образом, из-за худшей разницы забитых и пропущенных мячей «Спартак» остался на третьем месте и теперь может полностью сосредоточиться на подготовке к финальной части российского первенства. Тем временем в Астрахани определились два оставшихся претендента на участие в финале четырех мужского чемпионата страны. В середине апреля путевки в Волгоград разыграют победители четвертьфинального раунда «Астраханская Динамо» и «Подмосковный штурм», а также третья и четвертая команды по итогам предварительной части турнира «Динамо Московская» и «Клуб Кенев» из Ленинградской области. Напомню, что прямые путевки в майский финал получили действующий чемпион «Волгоградский Спартак» и «Казанский Синтез».